называется он «Непрошенный». Он юмористический, сразу скажу. Как раз такой зимненький. Сердце растревожено, снегом запорошено, полстраны под самый потолок. Ты мой гость непрошенный, счастьем огорошенный, вот так, только вот каким, не взять мне в толк. Щедро улыбаешься, только все же маешься, что надумал и к чему пришел. С нежностью касаешься, на ночь набиваешься и сулишь, что будет хорошо. Верю, даже помнится шепот твоего лица, тело и твоя ширная кровь. Но хочется, не хочется, сказка все же кончится, сгинет твоя быстрая любовь. Что с тобой, хороший мой, сердце поизношено, мало признавали рук тепло? Имя не продолжено, время как одолжено, быстротой куда-то утекло. Ты серьезно? С этим ли в миг дороги привели к моему холодному крыльцу? Приглядись, здесь недрами, потайными ветрами дан отпор венчальному кольцу. Приглядись, безумие гнет сейчас судьбу мою, кроют тайны темные глаза. О другом не думая, берегу звезду мою, о которой снов не рассказать. Приглядись, в окне луна, словно сердцем влюблена, время снов торопит каждый день. Я ей околдована, сердце замуровано, и давно в нем не любовь, а тень. Извиняюсь, я не знаю, кто теперь за тобой закроет дверь, мои руки приложив к замку. Ты моим глазам не верь, в них чужой таится зверь, и он не рад нежданному врагу. Сердце растревожено, снегом запорошено, полстраны под самый потолок. И мой гость непрошенный, страхом огорошенный, по сугробам чешет со всех ног. Наблюдаю, весело, снеговое месиво кружит на пределе скоростей. Вот на куры лесело, просто я сильнее всего не люблю непрошенных гостей.